бор сосновый вхожу, а вокруг тишина и покой. Хрустом веток бужу череду лет идущих за мной. Вот могила отца. Он погиб в сталинградском сражении. Хоть не помню лица, в сердце будет всегда уважение. Помню, плакала мать и, обняв его, тихо прощалась. До конца, всю войну, годы все его ждать обещала. Помню поезда дым, как отец заключил нас в объятия. Так стояли мы с ним. Мне сказал он: держись, друг-приятель. Вот последний гудок. Поезда отправляют с перрона. Мать срывает платок, со слезами бежит за вагоном. Так расстались с отцом. А чуть позже пришла телеграмма, что был славным бойцом, но погиб. Я шепнул тихо: папа. Мать упала на стул. По рукам словно дрожь пробежала. Ни слезинки в глазах, губы с силой неведомой сжала. Так сидели весь день, но смогли примириться с потерей. И для многих, как тень, постучало тогда горе в двери. Наступила весна. День победы в мире встречали. Нам его ордена за победу над немцем прислали. Для меня он герой. И сражался он не за награды. И цветы я несу на могилу отцу и солдату.